По вашим солнечным панелям ходили инсталляторы? Вы покупаете БУ солнечные панели? Ваши солнечные панели могли повредить при доставке или монтаже? Качество солнечных панелей вызывает сильные сомнения? Тогда это видео для вас. А владелец будет теряться не второй момент, который приводит к Считаю, что это самый интересный, точный и полный метод тестирования солнечных панелей, который незаслуженно обходит стороной. Как без него живут инсталляторы или владельцы некоторых СЭС, я просто не представляю. Все солнечные панели при сходе с нормального конвейера тестируются именно с помощью электролюминесценции. Я покажу и расскажу, как сделать самому свой прибор для обследования с помощью электролюминесценции, на что обратить внимание и что можно увидеть с ее помощью. Минутка теории, но без нее будет еще тяжелее. Электролюминесценция солнечных панелей, для краткости EL-тестирования, один из основных современных методов диагностики и тестирования солнечных панелей. Метод основан на том, что кремниевые элементы начинают излучать в близком инфракрасном диапазоне, near-infrared, при подключении их к блоку питания. При этом становятся видны мельчайшие повреждения, которые получила солнечная панель, неважно на каком этапе. Каждая солнечная панель, которая сходит с конвейера, проходит аналогичный тест, а ее фото ложится в архив. В сложных и спорных случаях можно, а в целом и нужно, запросить у поставщика данное фото по серийному номеру панели. И в теории можно даже проследить развитие незамеченных на производстве трещин и тому подобное. О классификации повреждений позже, а пока переходим к постройке системы. Для тестирования солнечных панелей нам необходим лабораторный блок питания, мощностью и параметрами сравнимый с испытуемыми солнечными панелями, по напряжению холостого хода и току короткого замыкания. Вы же смотрели прошлый ролик про параметры солнечных панелей. Если нет, ссылка в описании. В итоге я просто на просторах OLX приобрел блок питания на напряжение 80 вольт и ток до 10 ампер. Когда я его покупал, солнечные панели качнулись в сторону увеличения напряжения одной панели, и его все равно хватало. Теперь панели удвоили ток, и новомодные панели на 17 ампер с помощью моего блока питания проверить уже не выйдет. Для тестирования более мощных моделей, да и на будущее, стоит покупать более мощный блок питания. Но мне пока хватает. В связи с ростом токов для тестирования стрингов в целом нужен блок питания мощностью 20 кВт. Раньше я планировался обойтись блоком всего на 8 кВт, что превышает обычные рамки, но я двигаюсь и в этом направлении для быстрого тестирования домашних и, конечно, промышленных солнечных электростанций. Ну и вторая самая важная деталь – это фотоаппарат, который может делать снимки в ближнем инфракрасном диапазоне. Есть много научных работ, посвященных электролюминесценции, в которых используются и специализированные камеры ценой от нескольких тысяч долларов, так и копеечные камеры от Raspberry Pi. Есть и другие варианты. Если есть пару лишних тысяч долларов и желание попонтоваться, гуглим InGaAs сенсор. Если они у нас есть, но желания выбрасывать деньги на сенсор у нас нет, то можно сделать аналог, причем очень близкий и очень недорого. Основным рабочим инструментом рекомендуют фотоаппарат с CCD-матрицей. Данная матрица неплохо регистрирует волны длиной 950 нанометров. Для защиты от эффекта красной пленки, кто помнит со школы такую? В каждый современный фотоаппарат, видеокамеру, да и телефон ставится инфракрасный фильтр, который обрезает как раз интересующую нас часть спектра. Были забавные случаи, когда этот фильтр не ставили или делали его слабосильным. Итого, все что нужно, это удалить инфракрасный фильтр, стоящий перед матрицей в любом фотоаппарате, и снимать в темное время суток. Первой жертвой была мыльница Olympus, которая уже много лет пылилась на свалке истории. Жажда знаний победила хомяка, и фотоаппарат был вскрыт без малейших зазрений совести и инструкций. Результат был достигнут, но качество фото, увы, не впечатлило. Сама матрица там небольшая, можно оценить по размеру крепежа инфракрасного фильтра. Тут уже началась борьба с другим животным, но был достигнут другой гармоничный компромисс благодаря новым знаниям. Надеюсь, это облегчит и вам творческий поиск. CCD-матрица почти не встречается в современных фотоаппаратах, а если встречается, то ее размеры, он же кроп-фактор, напрямую влияет на светочувствительность, которая нам крайне необходима, оставляет желать лучшего, как и фотоаппарат, в который ее запихнули. Можно купить профессиональный фотоаппарат из прошлого за вполне разумные деньги,
но время выдержки исчисляется десятками секунд. Поддержки современных технологий нет, а слова совсем. Копание в технологии производства матриц привело к интересному варианту – BCI SMOS. Он обладает повышенной чувствительностью благодаря технологии производства, о которых трубили во всех обзорах того времени. Технология оказалась переходной между CCD и SMOS, но достаточно приблизилась к сегодняшнему дню. Осталось найти подходящего кандидата и рискнуть. Но если ранее любая новая матрица довольно подробно описывалась на многих технических ресурсах и каталогах товаров, то теперь почти во всех каталогах фильтр по матрицам убрали, как и вообще информацию про тип матрицы. Частично мне помог ресурс Depot Review, ссылка в описании. После выбора сенсора я смог выбрать то, что удовлетворяло по функционалу и присутствовало на вторичном рынке по разумной цене. Звезды сошлись на Samsung NX Mini с 1-дюймовым BSide SMOS сенсором, Wi-Fi, RAW, форматом изображения, который удалось приобрести за символические $110 почти в новом состоянии. Благодаря Wi-Fi я могу видеть и снимать панели дистанционно, что очень удобно в полевых условиях. На самом деле не так уж удобно, но лучше, чем ничего. По нужным параметрам находится больше 10 камер, так что вы сможете выбрать что-то на свой вкус и кошелек. Также, благодаря матрице, на контрастную фотографию у меня тратится максимум 1 секунда, а начинает снимать удовлетворительно с полусекундной выдержки. При определенных обстоятельствах дефекты видно даже через электронный визир камеры, что позволяет почти мгновенно заметить повреждения. Когда дело дошло уже до разбора камеры, поиск инструкций неожиданно привел меня к братьям по разуму, астрономам-любителям, которые, оказывается, уже давно и плотно сидят в теме ближнего инфракрасного диапазона. Есть ряд сайтов, где продают уже готовые фотоаппараты с удаленным инфракрасным фильтром, а также много инструкций по популярным моделям, как разобрать, ну и главное собрать фотоаппарат обратно. При наличии умения держать отвертку и в некоторых особо сложных вариантах отпаять 2 проводка, рекомендую пройти этот путь самому. В целом рекомендации и рекомендуемый модельный ряд довольно сильно совпали с моим выбором. И я был сильно опечален, что не провел эту параллель ранее, а был вынужден изобретать велосипед. EL-тестирование нужно проводить в затемненной окружающей среде, так как поток инфракрасного излучения длиной около 1150 нанометров, излучаемый фотомодулем, намного слабее естественного освещения. Затемнение можно использовать, но шумы, создаваемые естественным освещением, можно убрать другими путями. Можно использовать 850 нанометровый светофильтр. Он отсекает все, что ниже инфракрасного света, для уменьшения потока излучения от других источников, но даже он требует полутьмы. Теперь можно наглядно получить полное представление о повреждениях, полученных в солнечную панель. Испытываем солнечные панели в домашних условиях. И это я уже проверяю свои солнечные панели, которые установлены у меня. Конечно, я проводил еще много дополнительных экспериментов с камерой. Видно, как фотоаппарат реагирует на инфракрасную подсветку и видит другие вещи. Можно сравнить, как видит это обыкновенный фотоаппарат и как видит фотоаппарат со снятым инфракрасным фильтром. И теперь детально о том, что именно и как мы ищем и можем найти. Электролюминесценция подходит для обнаружения трещин в ячейках солнечных панелей. Трещины в ячейках выглядят как темные линии на полученном электролюминесцентном изображении. Эта ячейка имеет трещины, но они не влияют на протекающий ток и почти не влияют на генерацию. Они очень тонкие. Тут трещины уже больше, и скорее всего они уже будут влиять на ток,
но часть ячейки все еще имеют контакт. Эта ячейка полностью закручена. Тут части ячейки выбиты. Большие повреждения солнечной панели. Шаблон повреждений похож на букву X, что отмечено на изображении. Это если бы на нее наступили. Упавший солнечный модуль. Множественное повреждение в центральной части. Закороченный байпас-диод или повреждение токоведущей дорожки. Учитывая, что для обследования нужно только затемнение, без дождя, то условия для проверки солнечных электростанций благоприятны намного чаще, чем ожидание солнечной погоды для тепловизионной съемки. Можно сделать даже солнцезащитный чехол, но это уже совсем другая история. Я до сих пор не могу понять, почему такой точный, относительно простой метод тестирования практически полностью игнорируется владельцами. Почему его игнорируют компании-инсталляторы, вы можете догадаться сами. Но мы еще не закончили с методами тестирования солнечных панелей. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить. Впереди много интересного.